Всем привет, с вами я, Полина. И помните тот эксперимент, когда мы сажали лук? Так вот, еще через один день я посадила вот такой овес для моей кошки Марго. И смотрите, буквально через 5 дней проросли вот такие вот травинки. Вот. Еще через 5 дней они уже совсем вырастут, и это получится прекрасный витаминный корм для моей кошки Марго. Пока!